Кусочек Крыма, частичка Крыма, которая здесь есть, это солнечные картины, море, горы, природа. Хотелось бы поделиться еще и таким запуском и стартом на Донбасс крымской весны, чтобы мы всегда вместе, мы один народ, мы друг друга поддерживаем, будем всегда поддерживать. Все, кто был в Крыму, могут узнать здесь разные уголки Крыма. Это и западное побережье Тарханкута, и южный берег Крыма, Ялта, это и Севастополь, Балаклава. Очень интересно, здорово на самом деле. И каждый автор отличается подходами, техникой. Вообще, на самом деле, очень приятно, что здесь проходит эта выставка в период празднования годовщины Крымской весны, русской весны. Сразу прошу прощения, я 100 лет не играла. Вы знаете, что мы начали достаточно активно, подписали соглашение между нашими парламентами. И речь идет не только о Крыме, мы обязательно будем двигаться с точки зрения взаимодействия всех субъектов Российской Федерации. Именно так нужно относиться к республикам Донбасса, как к субъектам Российской Федерации с определенными особенностями, безусловно. Поэтому, безусловно, эти связи будут крепнуть, точно так же, как те сосны, которые мы с утра высадили в Макеевке. Они будут расти, крепнуть и говорить о том, что наша дружба, в том числе, будет крепнуть и наполняться новым содержанием. Впечатления только одни. Великий народ. Просто те люди, которые отстаивают право на жизнь, справедливость, добро. Хотелось бы только пожелать мира, процветания, радости и нового этапа в развитии Донбасса, нового, светлого этапа процветания. Более 150 живописных полот, акварельных, написанные в разные годы. Интересно тем, что есть работы, которые написаны были нашими донецкими художниками еще в 1960-х годах. Такого Крыма мы уже не увидим и не узнаем, а благодаря замечательным работам сохранились прекрасные пейзажи Крыма.